Всем здравствуйте! Я рад, что вы снова зашли на наш канал посмотреть наши вездеходы «Ветер». Это очередная машина, которая буквально вот вчера выехала из цеха и уже в понедельник грузится на трал и уезжает в Якутию. Трал уже стоит, ждет, поэтому мы вот на выходные ее выхватили. Вот сейчас катаемся, испытываем, по-быстренькому проверяем. На ней не получилось накатать там 100-150 километров, потому что, просто не успеваем, трал ждет. Тут Якутия такое место сложное, да, по доставке. Это не автовоз, который ходит раз в неделю и без проблем отправить. В Якутию отправить сложно, поэтому торопимся и в понедельник уже отгружаем. Далее на голове, как видите, у меня появилась такая штучка. DJI Osmo Action 5. Когда появился у нас дрон, все там в комментариях начали писать, что качество съемки просто улучшилось в разы. Но мы продолжали также все бегать с телефоном вокруг вездехода, везде и снимать все на обычные телефоны. С этой камерой, я думаю, у нас видео будут еще лучше. Сниматься, выпускаться, обзоры будут еще лучше и более информативнее и качественней. Конечно, очень жалко было денег столько, да. Миш, скажи, это все мне организовал мой сын Михаил. Он мне помогает в съемках, он монтирует, он снимает, он выкладывает. То есть я только вот рулю, треплю и все. Остальное все делает он. Вот снимает, монтирует, выкладывает и занимается также оборудованием. Вот эта штучка в России сколько стоит, сейчас говоришь, нам бы обошлась? Сама камера 70, микрофон 20. В общей сумме. А ты 2 микрофона купил, да? Да, 120 где-то нам бы вышло, если бы мы купили в России. Но так как Михаил у меня тесно завязан с китайскими ребятами, просто позвонил, и нам привезли с Китая ее за 70, да? То есть мы сэкономили 50 тысяч, да, получается? Для кого-то 70 это там с подружкой сходить в ресторан, да, например, в Москве где-нибудь. Но для меня это большие деньги, поэтому я долго не решался. Но все равно пришлось потратить такую сумму. Надеюсь, это улучшит наше видео. И, конечно, с ней удобнее. Вот у меня руки свободные, я уже не таскаю телефон. Все видно. Вот смотрю, куда смотрю, то и показываю. Конечно, я уже сам понимаю, что намного лучше с этой камерой. Давайте перейдем к машине. Машина идет на Якутск. А на машине шины 1470 на 600 Форестеры. Так, я вот там увидел, палки торчат. Мы только что проехали огромный лес там густой. И вот такие щепки тут позастряли у нас в амортизаторе. Мосты Nissan, раздатка Садко. Карданы ГАЗ-66, но здесь установлен двигатель 1.8. 1.8 и плюс еще с электронной педалью. Нету плавности в нем, что плавно, на педаль нажимаешь, а моторчик, как вот полторашка, едет плавно. Этот, прям дерганный мотор, дерганный. Чуть надавил на педаль, он прям рывком вездеход идет. Я не всегда это буду повторять, это избыточная мощность. Человек заказал такой мотор, взяли, сделали, поставили. Но, я еще раз повторюсь, это очень избыточная мощность для вездехода. Тем более колеса 1470. Тут запас мощности огромный. Зачем он нужен, не понимаю. И еще в этом вездеходе люк впервые вот так вот мы сделали. Это тоже по требованию заказчика. Люк в самом впереди открывается назад. Очень прикольно. Водитель едет, и перед ним все небо открыто, да. То есть когда люк установлен сзади, такого эффекта не получается. Вот такие вот изменения на вездеходе. Это разовые изменения. Люк в самом впереди и мотор 1.8. Плюс еще с электронной педалью. Также здесь установлены пневмоподушки с раздельным левым контуром, правым контуром. Левый борт, правый борт. И также установлена центральная подкачка. Накачивать колеса, спускать. Также установлен шнорхель, гармошка с гофрой от протечки воды. Здесь все как обычно. У нас 2 гидроцилиндра, дисковые тормоза. Вот защиту. Как мы сделали защиту? Вот просто закрепили лист транспортерки
Ну, можно вот так вот и пониже сделать, да, чтобы высыпался снег. И вот там все, поддоны. Это не от камней, никакие камни сюда не достанут никогда. Это вот от веток, именно от кустов. И вот она закрывает двигатель, коробку, вот там все ремни закрывает. А здесь уже идут карданы, идет выхлопной коллектор, подушка. Здесь нечему ломаться, и кусты тут ничему не повредят. У нас тут все в ветках, в палках, да, я тут рехаю хожу, вытаскиваю это отсюда. Проехали мы через кусты, я думал там такие кустики, да, что свободно будут ложиться, а ни хрена, заехали. Там вот такие вот палки, блин. И вездеход просто на них вот так поднимался и не мог их повалить. Ну, потому что масса вездехода небольшая, и плюс еще передняя часть легкая, потому что мотор-то сзади. Валить веса не хватало. Но все равно там с дрона видно, как мы там пробрались, продрались. Я аж подустал, конечно. Я ожидал, что кустики будут проще, и он пойдет легче. Ну ничего, выбрался, главное это. Выбрался и не навредил себе ничем. Ну здесь вот эти вот все, это все вот стирается, убирается. Это кора вот прям, она с тряпкой убирается. То есть пробрались через кусты, ну, испытали защиту двигателя, да, никакие палки там в ремни не залезли, ничего не сбросило, ничего, никакие ремни не скинуло. То есть все работает, все работает. Возвращаясь к новой камере, очень удобные крепления с ней идут. Мы просто закрепили ее вот на ручку переднего лобового стекла, и она снимала. И не надо было, как раньше, одной рукой рулить, второй держать телефон, который вот так вот на руке скачет. Эти кадры приложим, посмотрите, как мы пробирались через кусты. Миш, я хочу вот так проехать напрямую. Вот в эту просеку, что ли, сейчас пойдем. Надеюсь, пролезем. Нам многие задают вопрос в комментариях, как, например, ну и так я по телефону разговариваю с людьми. Все интересуются, как вездеход идет по кустарнику. А вот сейчас недавно там с Якутией разговаривал, говорит, у нас настолько высокий кустарник, что не видно, куда ехать. И мы типа там палку с туалетной бумагой на конце высовываем, и этой палкой вот так с люка водителю показывают, куда ехать. Я нашел такие кусты, которые высотой больше вездехода. Но это, конечно, голимая авантюра. Я не знаю, пролезу я через них или не пролезу, потому что обратного хода мне не будет. Если я поеду назад, все эти кусты сломаются и воткнутся. Ну и не знаю, что будет. Задом мы, наверное, не вылезем. Поэтому только вперед. И еще не видно, куда ехать абсолютно. Но у нас есть дрон. Мы запустим сейчас дрон, и он нам будет показывать. Ну, будем с помощью дрона смотреть, куда нам ехать. Ну, в общем, сейчас вам покажем, как вездеход пробирается сквозь густые кусты, густые заросли. Поехали.
Да, это было жестко. Пойду я смотрю вездеход. Слушайте, ну я не ожидал, что такие мощные... Ой, тут снегу по колено. Мощные кусты такие будут. Все говорят, что ветками подушки пробьешь. Ой-ой-ой. Блин, я тут по колено проваливаюсь. Все говорят, что подушки пробьешь. Что мы имеем? Спереди все цело. Сзади какую-то палку вижу застрявшую, но это не страшно. Пойдем дальше. Вот еще палка. Все в порядке. Да. Сильно толстые кусты оказались. Ой, как же залезть здесь? Ну, посмотрели видео, да? То есть на видео это все кажется игрушечное такое. Ничего там сложного, все там просто. На самом деле нет. Если бы вы сидели рядом, вы бы видели вот эти толстые палки, лес палок вот такой передо мной, которые не хотят гнуться. Ну, я прям подустал. Не хотел бы я в такие ситуации попадать. Но когда нужно проехать, конечно, если бы мы ехали куда-то далеко, у нас бы обязательно с собой была пила, и мы бы пропилили этот участок. Шли бы и пилили. Но так как мы возле дома пилу не взяли, и пилить было нечем. Пришлось валить. Ну ничего, пробрались. Пробрались. Ладно, продолжим про вездеход. В задней секции у нас расположены спальные места на 4 человек и установлен отопитель тосольный, который может греть заднюю секцию. Также в задней секции у нас установлен люк. Вот тоже, который можно так открывать. Ну и спальные места, которые раскладываются. Надо было люк открыть, да, для хорошего освещения. И спальные места, которые вообще раскладываются моментально. Эта подушка кладется на двигатель. Сюда кладется фанерина. И еще одна подушка. Все. И вот получается такое большое спальное место. Крыша в задней секции высокая. Я головой не достаю, поэтому можно здесь свободно сидеть, разуваться, раздеваться, переодеваться и ложиться спать. Так же быстро все это собирается. Все готово. Также спереди есть вот эти шпингалеты, отодвигаем. Полку эту кладем, вот эту подушку на нее, и получается спереди тоже спальное место. Ой, ударился камерой. Так, далее, что еще у нас здесь? Ну, вот эти трубы, кенгурин, ну, для того, чтобы вот все эти ветки отодвигать. Кенгурин установлен. Ну, в общем, такая вот стандартная машина такого темно-зеленого цвета на средних шинах и с мощным мотором 1ZZ объемом 1800 кубиков. Ну что, покататься где-то нам надо, да? Заедем сейчас опять на нашу горку, по косогору, вот поэтому проедем. Ну, давай сейчас поднимемся на бугорок. Как он на этих колесах идет, посмотрим. Ты смотри сейчас как, залети наверх, задом так и лети туда, залети наверх и прямо на краю встань. И я буду ехать, уже метр останется до вот этого дрона, и ты начинает летать, понял? И вот так держи расстояние 1-1,5 метра, чтобы
Всю от низа до самого заезда, чтобы видно было весь заезд. А то тогда ты улетел далеко, и просто морда появилась, вылазит. А сейчас просто задом лети вот так вот, но там просто выше поднимешься. Камеру-то повернуть надо. Сейчас надо. Далеко-далеко улетел, назад вернись. Вернись назад, чтобы меня полностью видно было. Все, вот так вот. И я уже, когда начну вылазить уже вот так, тогда отодвинешься от меня. Поднимаемся в наш любимый подъемчик. Блокировки не включаем. Повторюсь, колеса 1470. Колеса меньшие. Знаешь, что надо вот отсюда из кабины снимать? Что, еще раз заезжаем? Да, давай. То есть на подъеме снимаешь? На подъеме видно, что ну, снег такой, на котором уже можно буксовать. Но машина без блокировок все равно не буксует. Но, блин, очень чувствуется разница в колесах. На 1650 он намного увереннее сюда заходит. Фу, намного как-то он это легче. Ну, не то, что вездеход напрягается, а как-то то ли крен больше, то ли что. Ну, короче, просто страшней на этих шинах. Для того, чтобы понять этот подъем, надо посадить какого-то постороннего человека. Ну, не нас. Мы уже сюда 100 раз заезжали, и зимой, и летом. Надо посадить постороннего человека и показать его реакцию. Я сейчас потихоньку буду ехать, да. А ты от меня потихоньку отъезжай. И камерой ты снимай по сторонам. Давай вот смотри. Мы сейчас включили уровень и посмотрим, какой мы сможем набрать крен, не спуская подушек. Ну, чтобы было для всех машин, ну, например, информация, чтобы была для машин, у которых нет пневмоподвески, у которых обычные рессоры. И вот сейчас поставим уровень и попробуем он там по уклончику поездить. Давай заезжай.
Я не успел посмотреть, сколько был максимальный угол. Давай еще раз. Можно еще, есть возможность еще выше подняться. Давай еще выше. Сейчас еще повыше попробую. Давай. Сколько? 23. Но его стаскивает уже дальше. Дальше он не хочет. Что, 23, 24, да? Ну все тут уже. Дрон-то где? Там. 24, 26, 27. Это мы делаем специально для тех, кто говорит, что на подвеске высокий центр тяжести у вездехода, и вездеход очень неустойчивый. Вот вездеход сначала начинает сползать. Переворачиваться он даже не пытается. Он где-то на 25 градусах начинает уже сползать. Видите? Все, он не хочет ехать прямо на гору, он сползает. Еще раз попробуем. Вон туда, бери больше. 27 с чем-то, вот я сейчас видел. Сползает машина. Вот 27 опять моргнула. И машина сползает. Переворачиваться она вообще никуда не собирается. Она просто, видишь, раз и сползла. Так что, ну, это максимальный угол, да, который держит резина. Тут вездеход вообще ни при чем. Он не пытается никуда перевернуться. Сначала он начинает скользить. Ну, как всегда, про органы управления, что в этой машине. Здесь на потолке у нас, ну, это закрывашка люка. Голова, кстати, здесь никак не цепляется, потому что, ну, здесь ребро вот кузова, окно, ну, проходит голова, тем более вот здесь нормально. Ручка открывать люк. Вот это установлено у нас вот такое вот управление
пневмоподвеской. Это вот нововведение. Нашли такой блок, у которого сразу вот клавиши, которые вот так вот спускают и накачивают. Поднятием вверх вот так накачивается это все. И вот здесь показывает стрелками, сколько воздуха накачано в подушках. Конечно, мне не нравится это. Ну, у нас рабочая от 0 до 2, там, ну, до 3. А тут видите как. Ну, сильно много лишних цифр. Ну, хотя видно, все нормально. На центральную подкачку тоже нашли вот сейчас такие блоки. Заказали, придут. И, скорее всего, такие же блоки будут и стоять на центральной подкачке. Центральная подкачка у нас вот такими манометрами. Выведены вот такие манометры. Тоже левый, правый борт. Так же, как и здесь левый, правый борт. Ну и на этой машине пока вот такие просто краны. Открыть, чтобы накачивать эти, открыть, чтобы спускать, и все. Но повторюсь, что когда мы добудем вот те блоки новые, такие же, только огромные, большие, там с кучей кнопок, то будем уже устанавливать другие. Далее здесь у нас люстра. Это у нас включается компрессор, чтобы накачивать. Компрессор с ресивером, с большим. В ресивере датчик на отключение. Если забыли выключить компрессор, то он накачает и выключится сам. Ну, далее тут зажигание, кнопка старта. Это 2 кнопки блокировки, передняя, задняя. Ну и все так же. Ближний свет, дальний свет, задний свет, дворник. И это куда дуть печки, в кабину дуть или из кабины дуть. Вот так переключается. И также самое насос, левый насос, правый насос. Здесь прикуриватель обычный. Здесь для USB. И это печка. Обыкновенная печка с 4 положениями, да? Поворотники левый, правый и кнопка сигнала. Все, панель газелевская, 100 раз про нее рассказывал. Топливо, спидометр, тахометр и температура двигателя. Ну и как бы все, наша колонка тоже про нее 100 раз показывал, как она вниз-вверх регулируется. Давайте еще раз покажу. Кто может первый раз смотрит. То есть ее можно поднять вот на такую, от себя убрать. Можно вот максимум себе подвинуть. То есть вот такие ходы у нее, да, также вниз, вверх, вот такие ходы огромные. И можно вообще убрать ее вниз, да? Вот так вот. Вообще убрать. И нету колонки. Сюда бы еще столик. То есть вот с такими ходами. У кого еще есть такие ходы? Обычно у всех вот столечко. Чик вверх, чик вниз. Вот и вся регулировка. Обычно у всех так. Здесь каждый может сделать под себя. Так же само двигается сиденье. Вот настолько уезжает назад, вот настолько приезжает вперед. То есть огромные ходы у сиденья. Ну здесь это отдыхать. Тут я уже до педалей просто не достаю, если настолько отъехать. Все, также есть подлокотничек. Это рычаг переключения раздатки. Пониженная, вперед пониженная, назад повышенная. Все. Также вот стоят карманы пластиковые, газелевские, для всяких перчаток, телефонов, там, ну, для всяких мелочей. Ну и все. Слушайте, ну прикольно. Прикольно. Люк сделан спереди. Водитель встает и сразу вот смотрит, что происходит на крыше, что по бокам. Ну да, угарно.
Конечно, очень обалденно. Очень мне понравилось. Вот с люком впереди. С люком вот здесь. Обзор был, ну, почти 360. Да, теперь он еще и вверх поднялся. Обзор. Прикольно, прикольно. Давай где-нибудь вот здесь попробуем в горку залезть, что ли. А? Что-то же надо снимать. Лезет без проблем. Но ввиду того, что дамба, и там сразу вниз обрыв, мы дальше не поедем. Страшно. Вот там. Там внизу вот так. И вывернуть здесь. Ну, вывернуть можно, но зачем мучиться? Сейчас спустимся назад, да и все. Поехали, вон туда проедем. Потом у Косогор. Едет везде. Колеса эти особо не уступают на воде. Они, конечно, будут, осадка у вездехода будет пониже за счет того, что колеса объемом меньше. Ну а как вы заметили, мы везде проезжаем, так же само свободно проезжаем, где и на больших колесах проезжали. Вот этот мотор только зачем такой мощный, я не понимаю. Я нигде не нажимал, не то что там полный газ. Я даже нигде пол газа не нажимал. Он везде едет. Здесь еще какой-то... Ну тут реально стена. А я блокировки не включил. Все, здесь пробуксовывает. Пробуксовывает, дальше нет. Жаль, мы этот не поставили уровень. Посмотреть, на каком градусе он не поехал. Так, ну и вот здесь вот он. Передние колеса заехали высоко, а задние колеса уперлись в ступеньку. И буксовали вот об эту ступеньку. Причем буксовали все колеса, видно, что гребли все. Я думаю, здесь и блокировка не поможет. Где мой телефон? Давай поставим вот сюда этот угломер. Смотри на угломер. Нет, буксует. 42, да? Вот здесь то же самое. Здесь вот он в ступеньку в эту упирается задними колесами. Я думаю, если притоптать до ходиком, то ходиком опасно, можно и через крышу кувыркнуться. Поэтому такие места, для этого существует лебедка, либо объехать, как мы можем сейчас это сделать, просто взяв, сколько тут метров, 8-10 в сторону. Блокировки нам не помогли, поэтому я их выключаю. Буксовали все 4 колеса. Сейчас попробуем рядом заехать.
Эх, сейчас нам снегу насыпет. Нет, и здесь буксуем. Надо закрыть люк, потому что нам сейчас снегу в кабину налетит. Еще 6 минут от этого не осталось. сейчас еще раз пробуем и все. Хорошо, что я закрыл люк. Чуть-чуть в боку иди, чтоб неровно прямо. Да, чтоб сбоку. Еще в боку ходи. Не, в тот бок, в тот. Да-да, вот так. Чтоб задние колеса тоже видно было. Я сейчас попробую посильнее тормозиться. Может, поднимется колесо заднее. Ну, в общем, мораль всей басни такова. Вот мы раз попробовали, два попробовали. 40 с чем-то градусов показывает уклон. Но мы бы заехали, если бы не было там ступеньки, в которую задние колеса упираются. Но мы взяли вот правей, там более пологий заезд. И заехали, да. Но что с блокировкой, что без блокировки, заехать мы не можем. Блокировка нам здесь не помогает. Но нам здесь очень хорошо бы помогла лебедка. Потому что вон стоят деревья впереди. Иди зацепись, помоги лебедкой, и все, и машина залезет. А так вот она. А так она буксует. Всеми 4 колесами буксует. Видите, в чем? О, какая ступенька огромная. Она упирается задними колесами в эту ступеньку и буксует на них. Поэтому вот здесь бы нам помогла лебедка, а блокировка нам здесь не помогает. Я всегда всем об этом говорю, что поставьте лучше хорошую лебедку, чем столько денег тратить на блокировки. Я порядок цен вам просто расскажу. Блокировка у нас стоит 77 тысяч, из которых 55 это стоит блокировка с доставкой. Плюс платим за установку, за регулировку. Мне там даже 10 тысяч на разблокировке не остается. Ну, то есть я зарабатываю на ней копейки, поэтому не особо-то я ее расхваливаю, потому что вся правда вот она. Вот идем на блокировку. Все, никуда не идем, буксуем. Буксуем, а впереди деревья. И помочь нам никто не может. А вот я сейчас просто растянул бы трос, зацепил бы за дерево. И все. И спокойно бы поехали дальше. Кто мне тут недавно написал, что без блокировок вездеход кастрированный. Вездеход кастрированный как раз вот без лебедки. Отрезали у него лебедку, и он не может ехать. Поедем ту гору, вот так же снимешь. Пошли. Ну езжай сам, я дойду. Так иди пешком. Но. Так, выключаем блокировки, которые нам не помогли. И попробуем сейчас. Так а что попробуем? Мы в тот подъем без блокировок поднимаемся. А в этот не можем. Он туда к самым кустам подбирайся и прямо оттуда вот снимай колеса.
И что вот еще с этим люком верхним над водителем мне понравилось, что можно вот зимой, а когда... Вон под кусты, вот сюда. Не-не-не, вот. Ну я понял, я хочу сам забраться. Вот под кусты встань. Я хочу сам сначала забраться, показать, как ногами туда заходить, А. на эту гору. Ну да, тут не зайти, если за что-то не хвататься. Не, все, я скольжу. Даже с разбега, наверное, не получится. Ну-ка. Вот сюда поставлю я. Что мне еще понравилось вот с этим люком впереди кабины, это вот зимой, да, когда на улице холодно и в кабине жарко, лобовое стекло открываешь и холодно, да, с открытым лобовым ездить не вариант. А вот так вот открыв люк, тебе не задувает ничего и вообще классно, комфортно. Плюс обзор. Ну что, едем в очередной раз на наш любимый подъемчик. Без блокировок. Здесь он... Так, ну вот мы и забуксовали. Все, снег раскопали. Ну вот сюда смогли заехать, да? А рядом не смогли. Мы сюда еще вернемся. Вернемся только на больших колесах. И все это проделаем на шинах 1650. И будет отличное сравнение между шинами 1470 и шинами 1650. Потому что тот подъем наш, дежурный подъем проверочный, эти шины заезжают, а сюда нет. Но сюда мы не пробовали на больших шинах заезжать. Так что следующие выходные приедем
и все проверим. Вот вроде видео, там минут на 45-50, а уходит целый день, съемочный целый день. Вот мы с утра проснулись, позавтракали и поехали. И вот уже садится солнце. Мы только закончили, а еще можно было еще что-то придумать, еще поснимать. Но уже день кончается. А вроде там кино на 40 минут. А потом вот еще сыну монтировать неделю, убирать все мои косяки, где там я чихнул, кашлянул, да, вот это все шумы. Все, ну, чтобы видео смотрелось приятно. То есть работы очень много, поэтому не скупитесь, ставьте лайки, потому что, ну, это же никак нам не оплачивается. И если вы заметили, я вам просто расскажу сейчас по иркутским производителям вездеходов. На ИЗГТ, который делает АГ-30, блогеры, ну, просто не выводятся оттуда. А Байкал 4×4 та же самая ситуация. И якутские блогеры, и наша жизнь, это что-то в России, наше время, Лапсаков просто там не вылезает оттуда. Также Z квадроциклы, то же самое, там блогеры постоянно. Так же самое эти штурмовик, штормовик, шторм, даже не знаю, как его правильно назвать, потому что у него там 10 названий почему-то. Там тоже куча блогеров. Вот якутский блогер приезжал, Лапсаков приезжал. Господи, это, я скажу вам расценки, там самые маленькие расценки блогеров, это человек едет, у него серия стоит 100 тысяч. И он едет, например, тот же Лапсаков на 2 серии, то есть 200 тысяч. Плюс ему еще оплатить надо перелеты, проживание, питание, все, да. Ну, представляете, какая сумма? По 300 тысяч выйдет за то, чтобы он снял обзор. Вы у меня хоть раз какого-нибудь блогера видели? Мы делаем все сами. Вот вдвоем с сыном делаем все сами. Снимаем, монтируем, выкладываем, чтобы вам это все показать. И мы показываем как бы, ну, максимально все показываем, да. То, что блогер не полезет под машину, не будет вот эти горки штурмовать тут целый день, да. Он расскажет, по языком почешет, все, и видео готово. Делаем все сами, поэтому ставьте лайки, не скупитесь. И потому что, ну, вот я могу вызвать, да сейчас любому блогеру позвоню, с удовольствием прилетит, потому что это их хлеб, они так зарабатывают деньги. Но у меня же вот эти деньги лягут на себестоимость машины. Машина станет дороже. Зачем? Мы пытаемся держать цену, ну, вот сколько можем минимальную, столько ее и держим. Уже все, уже Новый год еще не начался, уже цены поперли вверх. Вот этот Новый год, как красная тряпка для быка, для всех торгашей, которые занимаются именно вот этой купи-продай, да, торговлей. Ничего не производят, сидят на компьютере, пальцами тыкают, да, купили, пришло, привезли, продали, деньги получили, прибыль, маржу себе в карман. Хорошая работа. Не надо гайки крутить, не надо нести ответственность вот за вот это все, да, что ты построил, предлагаешь. И они просто сидят там эти на 10%, на 15%. Еще Новый год не пришел, они уже начали поднимать. После Нового года все поднимется на 10-15%, абсолютно все, из чего состоит этот вездеход. Будем держать цены до последнего, вам честно говорю, вот просто когда уже не вмоготу станет, ну станет просто работать невыгодно, тогда будем поднимать ценник. Пока ценник держим на этом уровне. Сайт маленько мы обновили, у нас там появились более свежие фотографии, и там появился самое главное, что калькулятор. Теперь, ну, обычно я сбрасывал листочек там со списком доп. Оборудования, которое мы можем установить. Сейчас на нашем сайте есть калькулятор. Вы просто отмечаете, что вам нужно, и вылазит сумма того доп. Оборудования, которое вы отметили, которое вам необходимо. Заходите на сайт, смотрите, включайте калькулятор, прибавляйте к себе, ну, к стоимости базовой модели вот это, что вы выбрали, вам получится окончательная цена за вездеход. Еще раз хочу вернуться к люку. Да, вот это нам люк сказал сделать так заказчик. Конечно, в этом люке будет неудобно. Сразу предупреждаю, кто вот захочет такой люк, это двоим курящим вылезти одновременно, стоять и курить. Ну, чтобы не травить водителя, да, не получится. Тут только один сможет человек. Ну, и то вот сейчас я опущусь. Если стоять на полу, то это будет вот так. Но курить можно, да, не вонять в кабине. То есть, поэтому имейте в виду, если кто-то захочет такой люк,
Вот человек, я там больше 1,80 м, я всего лишь вот так из него выглядываю. Но водителю встать из-за руля и что-то посмотреть просто обалденно, да? Вот встал, осмотрелся, сел и поехал дальше. Особенно для тех, кто ездит в одиночку. Не возит с собой толпу и ездит один. Очень удобно. Вот встал, поглядел, куда дальше ехать, поехал дальше. Сзади люк. Ну, стандартный наш люк, он находится над задним сиденьем, и там люди, влезая в люк, они встают на сиденье, и поэтому они вот так вот, как я сейчас стою, высовываются. И удобно, комфортно двоим одновременно торчать из люка. Ну, на этом прощаюсь с вами. Спасибо, что досмотрели наше видео. Спасибо вообще, что зашли, посмотрели нас. Еще раз повторяюсь, ставьте лайки, не скупитесь, потому что лайки просто, они продвигают видео. Вы нажали там, кликнули, да, на лайк на этот, и видео поднялось. Поднялось и не ушло туда вниз. Оно всегда держится наверху. Ну все, на этом будем прощаться. Всем спасибо, всем здоровья, всем удачи. До свидания. Через неделю встретимся здесь же, на этой горке, но на более больших колесах. Вот на колесах 1470 спидометр показывает правильно, а на 1650 надо уже регулировать. Давай еще скорость раз. Блин, здесь колея. Хоть мы и не влезаем в колею натоптанную, да, все равно вездеход идет ровно, никуда его не бросает. Вот с 1.8 мотором на 4 бежит. Сколько скорость? Там 50. 50. Ну, можно разогнаться побольше. Сколько? 52. До этого 47 было. Ага. Ну здесь, говорю, колея меня это подтаскивает на этой колее. Здесь полицейский лежачий. Что-то никто каток не чистит, не заливает. Стоит заброшенный. Вот молодежь пошла, да? Раньше на озере чистили, на коньках катались. А здесь каток специально построили детям. И никто ничего не хочет делать. Стоит снегом заваленный. Дети сейчас все дома в компьютерах и в телефонах. Раньше в детстве прибежишь со школы, портфель бросил, переоделся, лыжи в руки и в лес по своей натоптанной лыжне петли проверять на зайцев. Эти петли сначала прокипятишь с лапами елок, чтобы они не пахли металлом. И вот на зайцев ставишь петли. Это пацаном после школы, да. И каждый день после школы на лыжах рядом с тропой, с этой заячьей тропой лыжня. И по этой лыжне идешь и проверяешь все свои петли. Так ловил зайцев. Все, и потемнул уже домой. Все, каждый день так. Каждый день на лыжах петли проверять. Вон с клюшками идут. Да. Ну, они здесь гоняют, возле дома.
Okay.